Ну що ж, а нашу студію завітали Олена Малай та Костянтин Кондратів. Вони дизайн-студія Мей». Вітаємо вас в нашій студії. Добрий Ви порівняно нещодавно, ну, вже трошки більше місяця, представили свою колекцію на вінницьких днях моди після тривалого перериву. Чому була причина цієї перерви? Та, власне, за три роки що змінилося? Ну, во-первых. Лена Малай, То есть я поменяла семейный, э, семейный статус, у меня родился ребенок ну, два с половиной года назад. Поэтому для меня это был очень тяжелый переход. Ну, можно сказать, были тяжелые роды, от которых я долго восстанавливалась. Потом Людмила Бевс, которая раньше была в составе Элис Мэй, тоже, как бы, можно сказать, изменилась, что-то у нее поменялось в жизни. То есть были перемены, можно сказать. То есть у нас все менялось, поэтому нам было не до коллекции, не до показов. То есть все работали, все, ну, все, все, мы что-то делали, но просто публичная жизнь нас в то время не интересовала. Вже можна сказати, коли пройшло три роки, ви все ж таки виставили колекцію саме цього сезону. Якою вона була? Чи змінився стиль за цей період? Чи змінився характер за три роки? Чи все ж таки відбулися зміни не лише всередині колективу, але і все ж таки це глядачі побачили? Ну, у нас з'явився новий дизайнер Константин Кондратів, поэтому я думаю, що стиль помінявся. Тобто, я думаю, внес щось своє. И то есть я очень долго до того, как появился Костя, хотела, чтобы у нас в коллективе были мужчины, не только женщины. Ну, на сегодняшний момент у нас есть Костя, у нас есть Андрей. Вот, поэтому очень интересно, когда коллективы разно разного пола. Mm -hmm. Костя может Да, yeah, ну, разного пола, мало того, у каждого свой вкус, разный характер и пытаемся как-то сосуществовать вместе и І щоб вкуси то заприкасались у нас, ну топопиталися по та отобразіть в колекції максимально, що у нас вийшло. Я думаю, mm. що це взагалі цікаво, коли е, на моду спостерігають і жінки, і чоловіки, так? І тоді це має щось народитися, таке, не знаю, надзвичайно е, не схоже на інших. Е, як ставляться взагалі інші там дизайнери? Чи ті ж самі клієнти, які були там до цього? Що от дизайнери вже чоловіки? Чи ви відчуваєте якесь підвищену увагу, можливо? Ну, наверное, конечно, есть. То есть, ну, с остальными дизайнерами, конечно, мы стараемся дружить, то есть, как бы, чтобы и у них что-то интересное узнать и они от нас чему-то учатся. То есть, ну, как бы, Винница, городок маленький, то есть, и должны жить все дружно, мирно, как бы. А клиенты, ну, сначала первое время, конечно, большинство клиентов непривычно, да, что дизайнер мужчина. То есть, есть ну, часть клиентов я когда начал работать уже с девочками с элисмай то часть клиентов их было, им было интересно, что мужчина у них в коллективе появился. Ну и мои клиенты, соответственно, тоже увидели э, новое как бы, достижение, к чему-то новому научился. И... Можно сказать, что э, у Кости было много клиентов, и у нас много клиентов. То есть просто сейчас все они вместе сейчас ходят в к нам. Да. <с> Я добавила больше вышивки рисунков его вещам, например, то есть его клиентам это приятно, моим клиентам приятно там с мужчиной работать, то есть, ну, то есть такой симбиоз происходит, поэтому все органично. До того, как уже потрапили до студии Элисмей, чем была у вас мрия співпрацювати, может, вообще за какую студию? Как вы до пришла, пришли? Честно говоря, я много слышал о девочках Элисмей, но как-то я даже не задумывался, то есть мне казалось, что это высший пилотаж, то к ним попасть просто невозможно. И ну, один случайный день мне брат сказал, говорит, что Лена ищет человека, кому-то им еще надо кто-то им на работу. Ну, то есть, и, ну, так получилось, просто меня, грубо говоря, переманили. <laughs> ну, и сейчас работаем вместе. Про коллекцию, яку вы представляли на фестивале моды, Немоды, давайте трошки поговорим. Яка э, была назва и все-таки, какой стиль переважал в коллекции? коллекция «Импульс», потому что это было импульсивное решение принять участие в Винницких днях мод. Нас переубедили наши друзья буквально за три недели до показа. То есть мы, можно сказать, что на коллекцию у нас было три недели. То есть фактически специально заделегить, вы не готовились до ней? Нет, mm. мы не готовились, поэтому мы решили, что либо сейчас нужно начинать, либо никогда. Потому что полгода назад Радикально. мы думали, да, мы думали полгода принять участие в Винницких днях мод. То есть мы постоянно, ну может следующий раз, следующий раз, мы решили, что если уже сейчас не начнем, то потом уже будет точно поздно, уже прошло три года. причины такой нерешучести? Э, ну, с моей точки, ну, то есть Костя решучий. Костя меня очень много подталкивал, говорил, Лена, давай что-то делать, но из-за того, что, ну, я, может, стала мамой, я, наверное, чуть внутренне изменилась, и если раньше я могла шить до 5 утра каждый день, то я сейчас понимаю, что у меня есть ребенок, и мне надо к нему бежать. И все равно мысли уже заняты больше ребенком. Поэтому э, можно сказать, что я чуть не решительно стала за это время. Но я думаю, что сейчас... Ты домашние, начну... спокойная. Ну, не то, чтобы спокойную но э, Я отвыкла от публичности, я отвыкла там, от камер, журналистов. Мне как-то сейчас это все как будто в первый раз. Поэтому Костя меня очень долго подталкивал, и такие мы решили, что лучше уже сделать это все галопом, как получится в попыхах, чем вообще не сделать. То есть я думаю, что на ну, следующий раз у нас уже будет время, и мы подготовимся ну, лучше, и как-то все продумаем. Но в этой коллекции были вещи, которые шила и Люда Бевс, и, и много Костиных вещей, больше половины. То есть первая часть, то точно, наверное, вся Костина. Ближе к концу, то есть свадебное платье шел Костя для жениха, невесты. Полностью рядом. Угу. Да. Некоторые свадебные платья шила Люда, Ну, понятно, я вышивала все. То есть мы показали и ее вещи, и Костины. То есть это то, что делал Элисмейт за два последних года. Достижения, да. Дизайн То есть у нас вещи, у нас как бы, такие вещи, которые не сделаешь за месяц, и за полгода, uh -huh. может быть. У нас все долго вышивается, у нас есть платья, которые мы вышивали по три месяца, по два месяца. То есть, в принципе, я думаю, что хорошо, что появилась возможность это показать все вместе. А может быть, в следующий раз мы уже сделаем как-то все более одинаковое в uh -huh. одном стиле. Хотя, может быть, и интереснее смотреть, когда все более-менее в разнобой, а не с одной ткани. Uh -huh. и В, ну, в любом случае за нами надо наблюдать. То есть мы постоянно развиваемся и стремимся к чему-то новому. То есть, и каждый, раз, каждый раз мы пытаемся ну, наших клиентов, зрителей и даже потенциальных клиентов чем-то удивить. Тобто, все ж таки показати вам було що? Просто це, можливо, було якийсь не час, знає, як то кажуть? Ну, у нас багато було, роботи що? Ми просто ми дуже постійно. багато не показали, тому що не виділили взагалі, як це по цвіту і по стилю можна вмістити в цей показ, тому ми показали, може, навіть третю чи четверту часть того, що ми робили за цей час. Угу. Тобто, дизайнер все ж таки не опрацьовує не лише до показу колекції. Що змінилося після цього показу, після перерви? До вас, мабуть, сходили глядачі, щось вам говорили. Ну... No. Зрители подходили, понятно, говорили, что мы молодцы, что мы умнички, все. Потрямка э, э, Ну чувствовалась, конечно, поддержка. Но, мы, ну, несмотря на то, что нас хвалят, мы все равно видим свои минусы и пытаемся их исправить. Ну, Самокритика есть... работает на самом высоком уровне. Причем это у всей студии. Поэтому я знаю, что если даже со стороны было все хорошо, я знаю какие-то минусы и я хочу их в будущем исправить. Поэтому мы никогда не зазнаемся и не будем считать, что мы боги, потому что есть всегда к чему устремиться. Знову ж таки, продовжуючи тему, ваші клієнти були раді тому, що все ж таки відбувся показ. Я думаю, що вас до цього спонукали вже багато разів, мабуть, і стимулювали якось, і питали. Ну, мені кажуть, деякі клієнти були навіть удивлені тим, що ми робимо, тому що є люди, які приходять пошити там просто юбочку, блузочку, а коли вони прийшли на показ, вони побачили, що ми ще щось. Тобто, в принципі… Да, клієнти не знають, що да. ми працюємо, як ще в такому плані, тобто, стремимося до популярності. Они, вони зрозуміли, що ми можемо там ще щось вишити, щось розрисувати они ну, поняли, что когда они приходят с простой вещью, они же не видят, что другое мы шьем, потому что все шьется, отдается, поэтому я думаю, что многие были шокированы слегка. На вашу думку, взагали, что дают дизайнеры участь в путевных показах? Насколько это важно? Ну, мне кажется, это важно. Это может быть убыточно в плане, что это стоит денег и участие, и организация. Но если ты хочешь развиваться, быть на слуху, иметь хороших клиентов, то нужно в любом случае участвовать в показах. Если не в Винницких днях мод, то еще выше где-то. Ukrainian Fashion Week, eh, ну, Париж Fashion Week это... <laughs> <се> — это... То есть все-таки творческая реализация для дизайнера необычайно важно, насколько я понимаю. <receptors> ну, конечно. Каждой творческой личности самое главное — это похвала это э, ну, понимать что его творчество нужно то есть даже не так материальный фактор как именно просто понимать э, что то что он делает оно кому-то нужно что ему сказали спасибо за то что там пошил красивое платье там на новый год э, даже не так важно деньги если просто дают деньги это не так приятно когда тебе перезвонят скажут я была там на каком-то событии и я была звездой в твоем платье нам часто наши клиенты так говорят но вообще очень важно когда человеку mm -hmm. поднимают самооценку то есть ты стремишься еще более развиваться и творить грубо говоря. Ну, то у нас клиенты звонят и говорят, вот мы были там-то, там-то, и нас спрашивают, а где вы взяли такие вещи, то есть они из-за границы, и очень много наших вещей поуезжало, то есть мы даже понятия не, не, имеем, где наши вещи и куда и на ком. Ну, <laughs> приятно знать, что вот для кого-то ты работаешь, и что она нужна кому-то. Чи бывает такое, как дизайнеры чуть чаще, вот це ваша річ, це ваше дитя, можно сказать, Ви кажете, що вона поїхала, ви не знаете, где вона. <laughs> Чи бывает таке, що навіть шкода э, с річчю просто расставаться? Так почти с каждой вещью. <laughs> Потому что в каждую вещь ну, вкладываешь душу и хочешь. Э, ну то есть не всегда даже дело в материальном, да, поощрении, грубо говоря, за, за саму вещь. Сколько ты пытаешься каждому человеку угодить, то есть сделать как-то... В плане даже о том, что внутри вещь как-то по-особенному обработать, там красиво сделать, чтобы она Пластер смотрелась эксклюзивно. Да. Вкладываешь душу в каждую вещь абсолютно. Угу. А, мне, а мне наоборот хочется каждую вещь пристроить в хорошие руки. Мне наоборот хочется с ними попрощаться, это как там котята, да, которые у тебя появились, и ты хочешь каждому найти дом. То есть даже если приходит человек и влюбляется в какое-то платье, но оно для него очень дорогое, то я его могу отдать за ту цену, которую он ну, сможет дать. Просто мені потрібно будет що и любить і він її будуть носити і любить. Тобто думки все ж таки сходяться. У вас що змінилося після того, як ви народили дитину? Чи не плануєте ви якусь дитячу можливу колекцію? Адже на світових показах часто відбуваються зміни у поглядах дизайнера після, наприклад, народження дитини? После рождения ребенка я поняла, что нужно шить удобную одежду для женщин. Ну, как бы для детей тоже хочется шить что-то красивое. Но я после родов поняла, что тебе должно быть удобно весь день, то есть ты должна быть красивой и удобно одетой с утра до вечера, и я теперь понимаю, что корсеты, шнуровочки, да, это красиво для вечера, но ты в этом не пойдешь там на работу, в клуб, на вечеринку, на встречу. То есть у нас сейчас уже все мысли идут на то, как сделать одежду и удобной, и красивой. То есть мы об этом думаем, и в будущем мы хотим открывать интернет-магазины, расширяться на разные города, но все-таки делать акцент может уже не на вечернюю одежду, а на На повсідні, але очень красиву І можуть бути якісь красиві доповнення, щоб їх можна поласняти і платі там повсіднівне а діло, оно нові червні. ж такі якісні зміни все ж таки відбулися за цей період. <laughs> ну що ж, зовсім мало часу залишилося до нового року. Я думаю, що у вас вже є кілька відшитих і суконь новорічних, і є кілька задумів новорічних. Які тенденції взагалі? встречать новый рик, пропонуют дизайнеры и в целом какие тенденции, можно модные наступного року и чемае новый рик моду. Ну, грядущий год у нас будет э, огненные обезьяны, поэтому ну, то есть обезьяна вообще добро, э, доброе животное, миролюбимое, то есть надо э, во первых новый год обязательно встречать в хорошем настроении, это наверное самый главный фактор, который должен присутствовать в каждом человеке. Ну а тенденции, то есть огненный цвет, все цвета яркие, теплые, то есть Красный, коралловый, бордовый, может быть, фиолетовый, темно-коричневый, с золотыми аксессуарами. То есть, ну, это как бы не, не так важно, как хорошее настроение, хорошая компания. То есть, если, не важно, где ты и в чем встречаешь Новый год, главное, чтобы были люди, с которыми тебе хорошо и приятно. Я думаю, что это все-таки такая запорука кого нового, нового года, не в огненной мавпы. Но все-таки, какие сукни сейчас шьют панянки на Новый год? Ну, пока, ну, действительно, лидирует красный цвет, красный, коралловый. Классичный такой. Э, Классичный, да. Э, ну, длинные платья до пола, вечерние, коктейльные. Но все равно все хотят более-менее удобных вещей. Про как простота уже... и удобство, грубо говоря. Простота, это сейчас свободный минимализм игрой. такой вот в моде, то есть, ну, вот от, как, отображается. Как считается, обезьяна подвижное животное, которое <свист> любит, <свист> любит перемены, которое любит метаться туда-сюда, поэтому ей должно быть удобно. То есть женщина уже должна быть не просто красивой картинкой, которая красиво стоит. Ей должно быть удобно, комфортно, и она должна чувствовать свободу. Можливо, действительно, сейчас мода за натуральностью, за все-таки же живой женщиной, живой человеком, если так можно сказать. Такой аспект. Вы, как дизайнер, вы себе стараете шить одяг? Чи пошили вы же себе на Новый рік какие-то певные наряды? Нет. Нет, даже времени не было. Думать, Мы даже в повседневной жизни очень редко, когда успеваем себе шить одежду. Мы сапожники без сапог. Если нам, нам даже... проще в это время угодить клиентам то есть клиенты превыше всего а себе уже пошли и у нас даже проблема в том, что -то. чтобы пойти купить найти время, сходить купить в магазин поэтому пошить, потратить там неделю у нас нет просто возможности очень много материалов, которые себе понакупали когда-то, давно шить, и они так и лежат и И ждут своего момента когда выйдут из моды и наверное снова вернутся в моду так, и еще такие Цікавий момент дійсно, як ви сказали, що певні речі вони мають таку циклічність. Да? вони спочатку виходять, потім вертаються. Як можна відстежити цю циклічність чи актуально шити речі на всі часи? просто если вещь стильная, не модная, а именно стильная в твоем стиле, в твоем вкусе и идет тебе по типа с хорошей ткани, она будет всегда актуальной. То есть ее можно достать из шкафа через год, два, пять, и она будет всегда красивой. Если шить что-то очень ультрамодное, оно будет актуально раз в 15-20 лет. Поэтому его можно положить в шкаф и отдать там детям или внукам, оно станет когда-то, ну им пригодится. Но именно каждая женщина должна или мужчина выработать именно свой стиль, не, не следить за модой, а знать, что, ну, какой у нее вкус, какая фигура, и знать, что ей идет. И выбирать, uh -huh. ну, обязательно хорошие, качественные материалы, тогда они будут всегда актуальны. Если слеп, слепо следовать моде, потому что ультрамодно, оно в любом случае выйдет из моды и забудется. Uh -huh. Ну, наверное, самое то, что всегда модно, это классика, то есть против этого не поспоришь. И классика, униформа, например, она всегда украшает как мужчин, так и женщин. Натуральность. То есть натуральность, удобность, да, удобность. Ну, классика. And... Преважно сейчас больше клиентов хотят шить наиболее ультрамодные вещи или все-таки классичные и стильные? Разнообразие сейчас... <п else> у нас царит, <свес> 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 ну, то есть, всякие бывают, то есть, а более даже Более взрослые женщины шьют, наверное, более что-то классичное, такое удобное. Те, кто помладше, хотят что-то ультрамодное и такое стильное. Даже зависит от возрастных категорий, от вкусовых предпочтений. Добре, приймається. Я думаю, що всі глядачі зробили для себе висновки і вже собі так відмітили, в чому вони хочуть зустрічати Новий рік, та й власне про стиль трошки поспілкувалися. Які у вас плани на рік вогняної все ж таки мапи? Чи такі ж вони вогняні і запальні? Mm -hmm. В огне не. Но у нас весь этот год был очень огненный и очень динамичный. Мы даже, мы, в принципе, вчера шли, об этом общались, что очень хороший год, очень удачный, очень много всяких достижений, и, ну помимо даже работы. Но просто мы не успеваем это э, как бы. Ощутить, потому что мы постоянно в беготне, мы заняты, но когда мы на Новый год э, сделаем себе выходную неделю, сядем, отдохнем. А мы... так я можем бутик дизайнеры. Ну, с 1 по 7 января, я думаю, может, когда все клиенты будут пить и гулять. Вот. Тогда я думаю, что мы отдохнем. Э, сядем, подумаем и поймем, что год был успешным. И э, построим планы на следующий год. И я думаю, что мы хотим и расширяться, и перемещаться, и расширяться по Украине, поэтому я думаю, что. Да, мы еще работает. хотим это все в плане, все это обдумать и, и, и систематизировать, потому что ну, тяжело, конечно, так работать, одновременно работать и думать за планы на будущее. То есть, ну, мы... Хорошо планируется все во время отдыха, мне кажется. Особенно когда ты улетишь куда-то подальше, Костя съездил в Израиль, слетал, и он приехал, все мы работаем по-другому, все надо что-то менять. То есть, пока ты весь в работе, у тебя нет времени встать и посмотреть, что происходит, то тяжело да, тяжело что-то изменить. А лучше самые большие перемены происходят после того, как ты отойдешь в сторону, посмотришь со стороны и вернешься назад. Yeah, тогда сейчас Лену отпустим. Меняет. Я отпущу я Лена меня отпустила на отдых. Я слетал, я поразмыслил, подумал, посмотрел. на себе, на нашу роботу з другої сторони. Тож тобто, і тепер я думаю, що я відпущу Лену на відвих. Вона <різь> ще подумає про <різь> там дати. <різь> Мало одного мого рішення, тож тобто, ми постараємося рішення приймати в колективі, тобто совместно. Ну що ж, ми будемо бажати вам успіхів і дійсно все ж таки плідного плідного тижня відпочинку. І маєте кілька хвилин, аби звернутися з побажаннями до наших глядачів. Ну, ми бажаємо з ВДТ всегда оставаться собой, самое главное быть счастливыми, гармоничными, ценить свою семью, своих детей, и тогда на работе будет все хорошо, и ну, одежда не главное, главное любите друг друга. Да. Главное любите друг друга, а красивыми, красивыми стать мы вам поможем. Еще <laughs> ж дякую, что завитали до нашей студии, поделились такими враженнями своими, поделились все же таки тенденциями. И нагадаем всем глядачам, что у нас в гостях были Олена Малай и Костянтин Кондратьев, они дизайн-студия «Элис Мэй». Eu